Ваш ребенок скрипит зубами во сне? Боитесь за его эмаль или прикус? Или думаете, что это связано с глистами? Скрежет зубами называется бруксизм. Это неосознанное напряжение, которое ребенок переносит в сон. Если за день он не успевает прожить свои эмоции, особенно негативные, ночью это выливается в мышечные спазмы и скрежет зубами. Интересно, что часто причина кроется в конфликтах родителей. Ребенок тесно связан с вами, чувствует ваше напряжение и выражает его своим телом. Хотите раз и навсегда избавить ребенка от бруксизма и подарить спокойный сон? Присоединяйтесь к моему бесплатному вебинару «Пошаговый план восстановления здоровья без лекарств». Ссылка в профиле. Здоровье детей начинается с понимания их мира.